так, чтобы не было видно депрессии. Вот под таким ракурсом. Боже, какой ужас. Видно же, что расстроено. Ты что, Светулик, не видишь, что надо... В интернете услышал, что лучшее средство от сонливости с самого утра — это теплая вода с лимоном. Но лично мой опыт подсказывает, что лучшее средство от сонливости с утра — это сон до обеда.